Она была само совершенство. Мягкие, шелковистые волосы не спадали на ее хрупкие плечи и, словно расплавленное золото, полыхали в лучах закатного солнца. Когда она обернулась, я увидел богиню, и будь у меня сердце, оно бы непременно содрогнулось при виде такой неземной красоты. А так, всего лишь восторг и неподдельный интерес в глазах выдавал мои чувства к ней. Она усмехнулась и очень женственно повела хрупкими плечами. Вечер, пустынный парк на берегу моря, и даме холодно. Я снимаю куртку и заботливо накидываю ей на плечи. В ответном взгляде благодарность, жуткая смесь беззащитности и преданности. Чувствую в себе силы, чтобы своротить горы, но она, положив тоненькую голову на мое плечо, всего лишь нуждается в защите. Она одинока. Мои теплые руки обвивают ее талию и чувствуют холод ее кожи. О, Создатель, как же она хороша! Я обнимаю крепче. Она, согреваясь, дрожит. Такое чувство, что время бесконечно. Только мы вдвоем и никого вокруг. Солнце, утопившееся в море, уступает место лунной извилистой дорожке призрачного света, что пляшет на темных волнах. Наши глаза встречаются, и я понимаю, что ее полуоткрытые губы просто созданы для поцелуев. Кажется, это длится вечность. Смутившись, она опускает голову и жарко дышит мне в шею. Спустя мгновение ее острые клыки, прокусив тонкий слой кожи, впиваются в мою яремную вену. Тонкий, надсадный вой разлетается на пустынном берегу, и его эхо где-то далеко в горах. Кажется, она сломала клык. Отстранившись от меня, роковая красавица в ярости. Маленькая, грациозная фурия. Я ободряюще улыбаюсь, и в ее глазах поселяется страх. Мои клыки из высоколегирированной стали в лунном свете смотрятся весьма эффектно. Она пытается убежать, но мои объятия крепки, а поцелуи жарки. Тонкие иглы на кончиках клыков, прикоснувшись к ее шее, вводят лекарство, и красавица засыпает. И я глаза безумные закрыл, целуя. Но даже во сне она прекрасна, и я уверен, будь у робота полицейского сердце, я бы точно ее полюбил. Если тебе нравятся истории, что я нахожу, либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если не хочешь смотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.